Привет, мои дорогие! С наступившим всех Новым годом! Спасибо вам тоже за поздравления. И мы сейчас с вами разложим без вариантов. Это у нас канал о главном и случайном. И мы с вами такую тему разберем. Смогу ли выйти из отношений, если мужчина не отпускает? Давайте посмотрим, если вы попали в такую ситуацию, что вас держит что-то в отношениях, но это какие-то тягучие, непонятные, не развивающиеся, вот что-то такое вот, скажем так, тухлое, затхлое. Давайте посмотрим, как вот разорвать эти отношения, что-то вот держит непонятное, да, и вы не можете выйти, а хочется. Давайте глянем. Такой небольшой раскладик сделаем на такую тему. Мужчина не отпускает. Появляется в жизни и непонятно что, да, а вы хотите уйти. Мы сейчас посмотрим. Семерка пентаклей. Он, девочки, сам не знает, ваш этот мужчина, зачем ему вот эти вот отношения с вами. Король мечей. Это немножко история и паж кубков. Это история из абьюзерства, это история из такого, знаете, да, и любовный интерес к вам есть. Но, смотрите, он потихоньку угасает. Паж кубков уступает место королю мечей. То есть мужчина по факту вот отсоединяется от вас, и вот это вот, знаете, отзвуки уже каких-то былых ваших отношений с этим мужчиной, и в нем уже вот что-то еще где-то, знаете, воспоминания какие-то есть об этих отношениях, хочется где-то вернуться, возможно, есть какая-то такая надежда, а вдруг ли что-то у вас проявится, но он, заходя опять на этот повторный круг, ам, это как самолет, у которого уже нету, в принципе, особо топлива, да, и все эти вот повторные круги, они будут на самом деле все реже и реже. И почему это происходит с ним? Король мечей, девочки, выпал. То есть в нем даже растет такое вот, знаете, понимание, что он с вами не будет, что вы с ним тоже не будете, что, скорее всего, у вас есть такое уже недопонимание. Он другой, ты другая уже, понимаешь? И он это все прекрасно понимает. Но вот это вот влечение к тебе, оно еще осталось. Давай еще посмотрим. Мужчина не отпускает. Десятка мечей. Он отпустит. Он отпустит. Мужчина отпустит. Шестерка пентаклей. Вот и единственное, что в нем еще что-то живет. Вот вы смотрите, королева кубков и паж кубков, да, то есть его влечет ты, твоя молодость, так как ты выглядишь, то, что ты вот женщина, понимаешь, с большой буквы, что ты чувственная, ты красивая, ему это все нравится, но он мозгами понимает, что вы разные, и что, скорее всего, если вы вот прям сойдетесь, вот прям сойдетесь как пара, да, ничего не будет. Он это понимает. Поэтому вот эти вот, знаешь, редкие приходы, они пентакливые. То есть вот что-то зовет, но он и не понимает, зачем это его зовет. Эти отношения могут разорваться, когда у кого-то станет все хорошо. Клин клином вышибают. Когда у него жизнь устаканится, он исчезнет, девочки, да, и он исчезнет на то время, которое будет он проводить это с другой, например, женщиной, когда вот влюбится серьезно, да, когда полюбит, если или женится, ему жена запретит, да, всякие такие вот похождения, будет проверять его телефон и все остальное, то это, девочки, все исчезнет. То же самое у вас. Оно исчезнет. 20-й старший аркан выпал. Именно тогда, когда вот вам будет не до него и вам будет не до вас. Да, и 13-й старший аркан по семерке кости идет, пятерка мечей. Разрыв неизбежен с этим мужчиной. Вы расстанетесь, девочки. Это просто уже, знаете, вот когда на нейтралке на автомобиле докатываешься, да, уже двигатель не работает, а колеса еще продолжают крутиться, да. То есть вы идете к той полноценной точке, которую вы с этим мужчиной все-таки расставите. Давай еще посмотрим. А почему он сейчас не отпускает? Отшельник. Он уже не чувствует, девочки, ничего. Вот это, таких
шестерка кубков, рыцарь костей. Это просто уже по накатанной. А у него в голове уже нету такого, нету надежд, нету каких-то мыслей связывать с вами свою судьбу. Он это понимает очень сильно. Он уже живет своей другой жизнью. Вот реально, жизнь его другая. Но в голове, смотрите, он выпал еще рыцарем Пентаклей и десятка кубков, да. Что у вас связующее осталось? Связующее это вот когда либо интимные отношения просто остались, либо желание вот этого какого-то флера, вот эту какую-то когда-то вы были дороги друг другу, когда-то ему вы были очень дороги. Он был влюблен, он любил. И это, девочки, не проходит так быстро, да, это проходит даже с годами. Вот, например, если пара расстается, люди разводятся, вот эта вот боль, если это еще не было в браке, а вот под конец, скажем так, брака это все начало случаться, еще 2,5, 3 года люди отходят друг от друга, они стираются вот эти вот воспоминания. И когда стираются все невзгоды, остается такое, знаете, ностальгия, какое-то нежное воспоминание. И из-за вот этого нежного воспоминания о вас, да, этот мужчина еще где-то идет на какие-то либо звонки, сообщения, встречи тоже, да, но они будут все больше, все реже и реже происходить в вашей жизни и в его. И докатиться до своей финальной точки, когда либо вы будете в других суперотношениях, императрица, дьявол. И, девочки, вот, скорее всего, он ждет, когда вы будете вот в таких отношениях и поставите вот эту точку. Туз мечей расставите только вы как императрица с дьяволом. То есть это какая-то ваша другая пара, ваша новая пара. Возможно, она уже и появилась или появится. И наступит такой момент, когда вы прекратите сомневаться, когда вы прекратите думать об этом мужчине, и вы поставите точку. Когда-то вы не поднимете трубку. Когда-то вы не ответите на сообщение, да, и вы будете понимать, что вам как-то вот все равно, и чхать вы на все хотели. И он, девочки, сразу исчезнет с вашей жизни. И давайте еще тогда глянем. А стоит ли себе помогать, да, чтобы из этих отношений выйти быстрее? Двойка пентаклей, шестерка, четверка. Нет, девочки, тут, в принципе, знаете, если вы хотите магии, допустим, какие-то, знаете, от студы рассорки делать, оно тут не на что делать. То есть тут нету такого, знаете, прилипания к вам, такого конкретного, да, чтобы что-то, например, делать. Оно все равно свершится. То есть вас уже держит вот эта какая-то, скажем так, тонкая, невидимая паутинка. Даже я не скажу, что это ниточка какая-то, не капроновая тем более, да. То есть она не будет вас резать, и его тоже не будет резать. И оно скоро, девочки, исчезнет. И вы выйдете, и он выйдет на этот перекресток, на четверку пентаклей, и начнете, что он новую жизнь начнет, что вы начнете новую жизнь. Так что тут все проходящее. Поэтому вы к этому, кстати, так и относитесь, да? Только если вы хотите вытравить этого мужчину вообще реально со своей жизни и забыть, да, не ведитесь на то, что он где-то вам напишет, или даже когда вы в каком-то таком ностальгическом состоянии находитесь, тоже ему не пишите, да. Тут вот помогает то, что вы все реже и реже вспоминаете друг друга. И если вы или он, все-таки, знаете, мы расклад делаем сейчас для нас. Сделайте какой-то рывок в сторону другого мужчины, вот эта вот тонкая паутинка, которая связывала вас с этим мужчиной, она разорвется. И вот эту вот точку над «и», туз мечей, да, это только вы и поставите. Будет ли он разочарован? Он, девочки, еще будет где-то пытаться все-таки, знаете, вам
написывать где-то, да, или лайкать, но уже выпал пажом мечей, а вы верховной жрицей, да, а семерка кубков между вами. То есть он еще где-то будет что-то пытаться, но это будут такие очень вялые поползновения. Вообще, очень вялые, и они будут связаны еще с каким-то расстройством. Ему не хочется рвать до конца вот эту вот связующую вас паутинку. Понимаете? Не хочется. Но он, девочки, совершенно уже, как говорится, непригоден к тому, чтобы, знаете, тут только можно вспоминать его как определенный опыт, который у вас в жизни был. Никаких, в принципе, знаете, таких ритуалов на этого мужчину, который вас не отпускает, да, делать уже не надо. Просто сделайте рывок в сторону другого мужчины. Понимаете? И вот эта вот связь между вами разорвется, когда рядом с вами будет правильный мужчина, и у вас будет взаимный энергообмен такой сильный, да, вот это вот что-то тлеющее, оно просто вот потухнет. Потухнет, и все. Вот, как будто уголек, да. Ветер подул, он чуть-чуть где-то вот вяло вспыхнул и погас, и дымок пошел, да, и все. Так что не переживайте, все будет хорошо. Главное, вот окунитесь в мир в других мужчин, чтобы вот эти вот вяло текущие, никчемные, ни о чемные отношения сейчас, да, не мешали жить и чувствовать. Причем я вам одну скажу вещь. Если вы хотите, например, войти в красивые новые отношения, это, девочки, надо вот вообще подрубить всех вот этих бывших своих, потому что вот эта эмоциональная привязка, это ваш запах. Вы пахнете другим мужчиной. Понимаете? И из-за этого очень часто могут не вязаться новые отношения, потому что мужчины на первых порах, они вот чувствуют этот запах. Им надо запах голодной женщины. А вот этот мужчина, он как бы не дает вам пахнуть собой, скажем так. Вот такие дела, мои дорогие. Все, котики, пока-пока.